Дорогая церковь Благодать, к вашему вниманию выдержки из писем, которые написала Саша Чигирева на протяжении последних трех месяцев. Всем огромнейший привет! Соскучилась я за вами. У меня все отлично, здорово, накормлено, сплю на кровати. Вот, пожалуй, и все обо мне. А теперь о драгоценном служении. Наши девочки Фелисита, Алис и Рэйчел уже дома – это всегда здорово. Надеюсь, что они будут продолжать крепнуть и расти в своих семьях. Также поступили новенькие красавчики и красавицы, маленькие люди, короли и королевы. Знакомимся. Дина, совсем недавно она была очень больна, но слава богу, теперь она крепнет. И ее личико круглеет. Лазарос Лазарос полтора года, выглядит он на 3-4 месяца. Он болен болезнью, которая генетически передается через родителей. В его семье 15 детей, трое из них имеют такую же болезнь. Двое или трое из его семьи умерло. Его сестра Сара тоже инвалид, и она нуждается в инвалидном кресле. Я верю, что это от Бога побуждение, которое Он мне дал, а именно купить ей это кресло. Поэтому следующие полученные от моей церкви деньги пойдут именно для Сары. Лазарос. Все время лежал на бетонном полу в хатке, куда почти никогда не попадает свет солнечного луча. Вследствие этого его голова начала формироваться неправильно, что произвело искривление черепа. Кость черепа не покрывает всей головы, поэтому, когда его гладишь, чувствуешь его плоть, не покрытую костью черепа. Все его физические функции не развиваются правильным образом. Кости на руках и ногах искривлены. Он не может сидеть или говорить, или просто ползать, и я уже не говорю о хождении. Его мать недавно родила еще одну девочку с таким же диагнозом. Теперь все внимание и забота будет направлено на нее, а Лазарос будет забыт. Поэтому мы решили помочь его семье и взять его на некоторое время. Слава Богу за такой инструмент, как любовь, которая в силе расширить все ограничения. Теперь он улыбается, и своей улыбкой он перепрыгнул всех. Он может дотянуться до игрушек и как-то с ними играться. У него хороший аппетит, он видит свет и греется под солнечными лучиками. И не только он меняется, но меняются и наши сердца. Джессика, ее мать умерла во время родов из течения крови, что это очень часто тут бывает. Вот только что поступила к нам еще одна малышка всего 7 дней. Имя ей Беатрис Вот так у нас все быстро меняется. Теперь будет еще кого любить. Всем последний угандовский приветик. С 4 сентября многие уезжают на две недели. Остается маленькое количество сотрудников. Вот поэтому мы решили заняться тем, что как можно скорее отправить домой тех, кто уже немного окреп, выздоровел и готов ехать домой. Итого у нас сейчас 15 детей, 3 младенца, 6 бэбиков, 5 ползунков и одна девочка. Восемь сотрудников едут в Голландию. Я же с ними поеду до Канпалы, где и проведу две ночи, а потом буду в аэропорту дремать. Прилетаю я в Таиланд, а там наземным путем до Камбоджии. Пока буду в Кампале, то будет время провести в тишине отдыхи с Богом, где я смогу посвятить его благодарности Богу за эти два с половиной года в Уганде, а также и самоанализу своего служения. Ну и вернемся снова в мачете. Я сделала калаш именно тех, которые сейчас в мачете. Именно такими были мои последние дни, моменты и минуты в мачете. Именно такими личиками были наполнены мои последние дни. Вот это причина моей радости, это мое утешение, это маленькая детвора без единого слова многому, чему меня научила. И все будет просто зря, если я пойду и буду поступать по-старому. Надеюсь, до этого не дойдет. Я сильно буду скучать за их именами, за каждого бэбика запах, за их слезками и улыбками. Многое, что изменилось в моем сердце в эти годы служения в Африке». Все приобрела правдивый смысл, а раньше были лишь мечты. Я думаю, что эти изменения вечны, и принесут они еще больше Богу, обильного плода. Вот так очень быстренько о происходящем за эти последние две недели. Мое следующее письмо будет уже на другой земле. На сердце много грусти, переживаний и радости. Вот так может все слиться в одно. Люблю вас сильно. Снизу, тем, кем были наполнены все дни моего пребывания тут, можно рассмотреть только под микроскопом. Калаш моего сердца. Те, кого буду любить и кого не забуду никогда. Мои драгоценные жемчужины – вот такое может быть чья-то жизнь, когда следуешь за Богом. До встречи в Камбоджии. В моей голове столько всего происходит, столько впечатлений и эмоций. Итак, Азия, Камбоджия. Итак, после того, как я прилетела в Таиланд, пан-конг меня встретили, и мы наземным путем отправились уже в Камбоджии, в наш город Батамбанг. Люди здесь не так голодны на белых, как в Уганде, но все равно очень дружелюбны и любят иностранцев. Английский язык тут – иностранный язык, поэтому очень тяжело найти кого-то, кто бы говорил по-английски, что затрудняет мое общение с местными. Язык тут – кмар. Даже мы, студенты, учим его каждый день, но это только на неделю. Так для ориентации в пространстве. Сороти, Кампала, Энтебе, Адис Абеба, Дубай, Таиланд, Камбоджа и, наконец, Батамбанг. Все тут абсолютно новое для меня. Лишь в некоторых чертах что-то может напоминать Уганду, и это жира невыносимая. А так, все надо начинать снова, жить по-новому. Новые люди, их внешность, их манеры, новая культура, традиции, религия, буддизм, новая еда, даже рис тут другой на вкус, почти безвкусный, новый язык, транспорт, фрукты, местные блюда, словом, другая планета. Все это говорит о том, что если я хочу научиться жить тут по-новому, я должна забыть старый образ жизни и отказаться от него. Камбоджа выглядит как для меня более развита, чем Уганда. Сама база от нас 10 минут от нашего дома на велосипеде. Кстати, школа дала каждому по велосипеду. На время школы у меня свой транспорт. Вот это здорово и удобно. Этой миссии тут всего три года, а они уже во стольких проектах участвуют, столько всего делают для Божьего Царства. Вся их работа и служение направлены на учение молодежи. Вместо сотрудника я пока ученица, и мне эта смена занятий очень нравится. Это необходимо, ведь все для меня с Богом, для нас обоих. Я голодна по познанию Его, а потом так хочется делиться с теми, кто также голоден по Нем. Я чувствую себя одинокой. Ведь я буквально учусь заново жить. Каждый день у нас интенсивно расписан. Негде иголки упасть, хотя это еще не начало школы. Школа начнется с понедельника. И там посмотрим, как я буду успевать. Все мое время будет заполнено страницами Библии и домашней работе. Я уверена, что и ваша жизнь также интересна, ведь она под руководством Бога. А с Ним никогда не скучно. А сейчас я хочу попросить вас молиться за две очень важные для меня нужды. Первое. Молитесь о том, чтобы я могла понимать полностью все сто процентов учения. Ведь лучше для меня, если я не пойму что-то в Библии, чем пойму, но неправильно. Пусть Бог даст мне знание английского языка ровно столько, сколько мне необходимо для понимания его истин. И еще, прошу, молитесь о финансах. За час до вылета меня не хотели пропускать, потому что мой билет в Таиланд был всего в одну сторону. Я была без визы. Это возможно только, когда у тебя есть или виза, или билет назад. Мне пришлось купить билет назад в Уганду, который мне совсем не нужен, ведь после школы я хотела лететь домой. Иначе я бы просто осталась в Уганде. Я купила билет назад и потратила именно те деньги, которые предназначались мне на оплату последних месяцев обучения. Сейчас я могу или купить билет в Украину и не окончить школу, или заплатить за школу, но не в силе заплатить на билет назад домой». И вот третья нужда. По дороге присоединилась, не менее важна, чем предыдущая, а именно молитесь, чтобы во время моего пребывания тут, в Камбодже, Бог показал, куда и когда мне идти на следующее миссионерское поле. Как я раньше говорила о карте Африки, а теперь и мира. Я просто хочу быть там, где он в моей жизни. И неважно, будет это мой дом, или бедная страна, или богатая, или мусульманская, или буддистская, или христианская. Все это не важно для меня, если я буду там, где хочет видеть меня Бог. С огромной любовью к вам, ваша читка.